тараканы. Вообще тут суета конкретная происходит. Женщина для семьи создана, чтобы вы не пели, чтобы там не пели феминистки. Пока нога пехотинца не зависнет над окопом, вот, э, ничего не будет сделано. Они хотят перейти эту грань, которая резко уходят, положить. положение. Крыша вся течет, конька нет, стропила здесь гнилые. Вот крыльцо отремонтировал, их взять. Купил доску и отремонтировал. Не успела. Ну Хотя не видно. Cama, не видно. О, -о, -о, -о! прям близко к нам сейчас очень будет. Да. А где? Бам. Я заснял. Опять тусаю, да? А Вообще тут суета конкретная происходит. Вон что-то там загорелось вдали. Знаєте, хто такі росіяни? Виявляється, це сослики розвратні, господи! І це навіть вже говорить не пропаганда класична, а пропаганда церковна. ГБшники в рясі – вони подекуди продукують куди більш цікавий контент, аніж звичайні кремлівські шістки. Одним словом, російська церква взялася в 25-му році безкінечно щоденно агітувати російських жінок, народжувати. Ну знаєте, як та свиноматка, просто не завершуючи цей процес. Причина дуже банальна. Звісно, росіяни відчувають втрати втрати людського ресурсу. Ну, ресурс, тому що, звісно, його розходують на фронті тисячами за добу, пускаючи м'ясні атаки. Ну і таким чином, чим довше Путін затягує цю війну, тим більше в Росії втрати, і тим більше їх треба поновлювати. Саме тому попи і закликають жінки вражають. І даремно, що перспективи немає, грошей на виховання немає. Загальна ситуація в Російській Федерації не надто благоприятна для цього процесу. Але попу абсолютно все одно каже: не треба, а тата просто спати. Треба ділом займатися і результат отримувати, бо он неподалік жиє країни, де захмарна кількість народжуваності: Афганістан, Пакистан і не тільки. І якщо білі росіяни не будуть плодитися та розмножуватись, то тоді оце людське море все припливе до Росії, і що? І що я вас питаю? Залишиться від Федерації. Вот почему мы смотрим с ужасом на Кавказ, на Афганистан, на Пакистан, потому что там зашкаливает количество рожающих людей. И это море человеческое рано или поздно будет литься в разные стороны и уже льется к нам. А мы, суслики развратные, рожающие по одному человеку или не рожающие вовсе, и убивающие абортами по 2, 3, 5, 7 детей за жизнь, лишаем себя всякого права на счастливое будущее. Как с ними не борись, инстинкт женщину победит, она все равно захочет рожать. Женщине всегда будет завидно тем, у которых нормальная семья, что женщина для семьи создана, чтобы вы и не пели, чтобы вам не пели феминистки. Феминистки пусть поют свое, это уже как бы с ними конченый вопрос, как бы они сами об этом знают. А женщина всегда захочет рожать и быть матерью, и женой, любимой женщины, любимой женщины одного человека. Ну і завдяки Дональду Трампу ви злочинець Путін раптом згадав. Ху -ху! Виявляється, є Арктика. Арктика, на яку у Росії немає грошей, Арктика, на яку немає можливості її розвивати, щось видобувати і будувати. Але якщо вона дуже потрібна Дональду Трампу, то чом би її не запропонувати? Тож тепер Путін і сам намагається до неї ближче триматися, ну і ще й повіз туди молодь. До речі, ви знаєте, що ходять неординарні плітки про його сексуальні здібності, схильності і симпатії. Але зараз не про це там заодно і поговорили ну скільки ж багато наразі в Російській Федерації можливостей, і все завдяки звісно, винятково тільки путіну, а й справді можливості безкінечні. Можна, наприклад, відправитись на фронт і померти в Україні, можна наприклад спитися, тому що в Росії зростає кількість безробіття, ну і загалом війна. Санкції, ізоляція тисне на росіян або лишитися в Арктиці і чекати, коли і Арктика цілком повністю перейде під контроль американцям, і раптово ти прокидаєшся вже не росіянином, якому в потилицю полює кожен прохожий, а американцем і ребята учасники лідаково знань 22-23-24 року. конкурс на місто був до поруч, до полутора тисяч людей. що було найцікавіше? Мы сейчас расскажем. Здравствуйте, еще раз Очень рад вас видеть, ребята вас ждали. Они и сами говорят, мы это видим, что ледокол очень сильно влияет на них и на их определение жизни и пути, на выбор профессии. Меня зовут Галушкина Ксения, и мой родной любимый город это Нижний Новгород. Там я окончила физико-математический лицей номер 40. А сейчас я живу в Москве и учусь в МИФИ и в финансовом университете при правительстве РЭМ. Владимир Владимирович, спасибо вам огромное за все то невероятное поле возможностей, которое открыто для молодежи в нашей стране. Понравилось поездка? Давайте с этого. Прям прямо Это невероятно, правда. Вот. Нет слов, чтобы описать то, насколько прекрасна наша Арктика. Вы, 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 вы знаете, да, мы когда думали, как все это организовать, и когда додумались до поездки на, на Северный полюс, Честно говоря, у меня были сомнения. Думаю, ну, скучно будет, ребята. Ну, Пустыня такая, смотреть туда-сюда. Ничего особо не интересно, Все -таки было интересно. А, а ведь эта пустыня действительно кипит удивительными видами животных. Mm -hmm. Нам посчастливилось увидеть касаток, около двух сотен тюленей, буквально в градусе от Северного полюса, двух белых медведей и еще моржей. Они. Э, моржи, в частности, обитают на земле Франции Иосифа. И когда ледокол шел мимо льдин, на которых mm -hmm. проплывали мимо нас по несколько моржей, мы прозвали их маршрутками. Моржовые mm -hmm. маршрутки. Максимально тривожно у московських студіях. Там воєнні експерти намагаються підрахувати то, на що спроможна Україна. Саме та Україна, яку вони відспівали і поховали в 22, му 23-му, 24 четвертому, а в 25 п'ятому раптово усвідомили, що наш воєнно-промисловий комплекс запрацював хай не наповно, але ефективно. Цитую ці слова президента Зеленського, який сказав, що за рік буде 4 мільйона дронів. Мовляв, це не порожні слова, а цього треба очікувати. І тут цікава історія, тому що є дрони фронтові, а є дрони, які залітають в тил Російської Федерації для того, щоб бомбити їхні НПЗ, воєнні об'єкти і не тільки. То ви, власне, про які і чому раптом через три роки повномасштабної війни, коли ви щоденно розповідали про те, що фронт посипався, українські військові побігли. Вы раптом усведомили, что в нас еще есть зброя? Конечно же, у нас есть неубиваемое наше преимущество – гиперзвук, высокоскоростные ударные ракеты, те же ну, «Ониксы». Вот, это эскандеры аэробаллистические, которые могут перехватываться только в очень таком узком сегменте, только последним поколением комплексом «Патриот». Да, а, Я знаете, что, прошло... что пришла в голову мысль, вы когда говорили что, ну, возможно, ситуация, ну, условно, через год, когда будут разговаривать военные специалисты, и будут говорить что-то такое, а помнишь, еще было время, когда еще люди были на линии боевого соприкосновения, вот, а сейчас идет фактически война одних дронов против других, все настолько автоматизируется, что, мне кажется, что такой вариант, ну, мы не можем предположить, конечно, но вот то, что вы говорите, что автоматный бой уже, такой стрелковый бой уже практически ушел в прошлое, ну как бы вот в эту сторону все идет, и здесь, конечно, китайцы, очевидно, будут иметь серьезные преимущества, учитывая массовый характер возможностей производства электроники. Не совсем. Здесь на самом деле преимущество будут иметь те, кто сейчас выращивает искусственный интеллект на поле боя. У тех, кто создает нейросети, самообучающиеся и так далее, им важно, на каких условиях происходит обучение искусственная синтетическая среда, на которой он может учиться, и условно говоря, некое поле боя, там, виртуальное, это не то же самое, что в реальности, это не то же самое, что на реальных объектах смотреть. И кто получит вот эти технологии, как можно более быстро обучены, тот и получит преимущество. Потому что с железом проблем нет, собрать дрон там, это сейчас все общедоступно. А вот работа алгоритмов, которые будут на борту, это уже, конечно, следующий этап. Потому что пока, мы используем оптику. Почему? Потому что глаза человека и руки более эффективно. То есть мы используем фактически как бы интеллект человека, который является наводчиком того или иного дрона. То есть за счет картинки он быстрее идентифицирует и цели и может уклониться, если гражданские. Ну, были кадры когда-то, из машины выбегали военные с ребенком на руках, и в последний момент оператор дрона отклонялся. Пока железо, вернее, искусственный интеллект не могут так быстро реагировать. Но это вопрос времени, потому что mm -hmm. на Украине сейчас, к сожалению, такими технологиями занимаются все крупные IT-корпорации. Ну, вот, они создали отдельные дочерние предприятия, которые работают. Не просто так Илон Маск создал отдельный консорциум крупных компаний, особенно в части искусственного интеллекта, это и значит, OpenAI и так далее, которые должны будут работать в части значит, создание военного искусственного интеллекта. Ну и в конце я хотел добавить, что, ну, такое излюбленное наше военное, как бы, выражение, оно, я его, конечно, не буду произносить так, как надписи там, на, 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 значит, на курских домах писали, условно говоря, пока нога пехотинца не зависнет над окопом, вот, ничего не будет сделано, то есть все равно что-то в виде человека или какого-то должно досмотреть, зайти, поэтому... Возможности человека пока превышают любые там, наземные дроны, которые ездят, они не могут перешагивать. Но а, человеческий фактор ⁇ это всегда вопрос денег. Человек ⁇ это дорого. Почему весь мир сейчас идет по пути автоматизации? Потому что и повышение производительности, чтобы сокращать фонд заработной платы, который является сейчас одним из основных в расходной частей. А якщо посчитать бойця, який погиб на штурмі, то для государства обходять сотні тисяч доларів з учора виплат э, денег, та каких історій, та соціальних виплат выплат пожизненных там семье или, там, несовершеннолетним детям. А ті, хто напряму не є із кремлівського корита, вони якось на ситуацію дивляться трошки по іншому і в літаку, який летить в тартарари за штурвалом вони бачать не зеленського. А саме Путіна і на літаку написано не Україна, а Російська Федерація. Калашніков вже криком кричить, що російська економіка на сьогодні-завтра навернеться. Он і Центрбанк попереджає, що всі стоять на порозі сильного падіння цін на нафту. При тому, що це буде нагадувати найстрашніші показники 80-х. До речі, Дональд Трамп. Свого часу, коли тільки прийшов і став президентом, він якраз і говорив про падіння цін на нафту. Ну і звісно, Калашніков проводить паралель. Найбанальнішу, нашу найулюбленішу, це про те, як навернувся свого часу і Радянський Союз. Чим довше каже Калашніков, затягується війна, тим більша необхідність нової мобілізації. А відповідно, і кількість грошей, які мають вливатися в армію, зростає. А грошей майже немає. буквально 25 марта пошли перепечатки сообщения Герта Рейтер о том, что они достали презентацию, которая была сделана в двумя раньше, от Центрального банка и Минэкономразвития развития Российской Федерации, где они предупреждают, что мы стоим на пороге падения, сильного падения мировых цен на нефть, на углеводороды, которые можно сравнить с 1985 годом, ну, когда Советскому Союзу Рейган нанес с помощью Саудовской Аравии удар, они тогда опустили, мировые цены на нефть сильно уменьшит наши валютные доходы. Вот некий подобный эффект Центральный банк а, видит, возможно, такой эффект видит и сейчас. А для нас, для которой может, индустриализованная страна, на самом деле, мы очень зависим от водорода. И вот эта опасность падения мировых цен на нефть, а если за ним пойдет, что и на газ, это совершенно реальная перспектива, до которой допрыгаться вот как бы не хотелось. Потому что, ну, в сложном положение наш бюджет сейчас. Смотрите, фонд национального благосостояния исчерпывается. Вот. А, Во-вторых, чем дольше затягивается вот эта вот позиционная наземная война, тем больше опасность, тем больше необходимость, простите, проведения еще одной частичной мобилизации резервистов. Власть как большие потери не устали. Их гонят, гонят вперед. В преддверии мирных переговоров завоевывают лучшие позиции. Вы представляете цену всего этого? Людям же приходится атаковать под тучами дронов. А, ты, увидишь, что, не подавлен? С вы представляете, сколько сейчас нужно людей? И вообще люди воюют без, без отдыха. Они сколько те же частично мобилизованные осенью 2022 года. То есть вот еще один ограничитель. Угроза необходимости вот такой вот мобилизации резервистов. И еще одна вещь, ребята. Группа американских сенаторов вот, вот в этом 25 марта. Это и демократы, и республиканцы и демократов Это Линдси Грэм и Тодд Янг вот, от, простите, от, от, демо, от, демократов Блюменталь и Кейн, то есть четыре сенатора, подготовили письмо, которое направили госсекретарю Марка Рубина. Суть этого письма мы должны отнять у русских замороженные активы Центрального банка, помните, замороженные в 2002 году, те самые 300 с лишним миллиардов. Значит, то, что находится на территории, не проценты уже этих, а именно сами активы, вот, использовать как сильнейший рычаг давления на Москву, вот. А то, что находится на территории Соединенных Штатов, для закупки вооружения, военной техники, для помощи Украине. А европейцев побудить, конфисковать их и направить на восстановление Украины. Чтобы, как они написали в письме, не тратить деньги американских многоплательщиков. А это очень и очень серьезное, ребята. Серьезное письмо, серьезное, серьезное намерение. Вот. Они готовы, они хотят перейти эту грань, которая резко, ух, старше положение. Почему я все-таки говорю, что надо бы менять ход боевых действий в свою пользу. Но, к сожалению, воля нашего Бамонда все-таки прекращать не хотят. Каких-то решительных шагов и продолжение они ищут выход из этой вот топкой позиционной затянувшейся войны. Разгромить противника на земле уже невозможно. Все. Это было очень трудно в самом начале, безвоздушная наступательная операция, а сейчас и подавно. Вот, То, что можно свою бойню Невеля устроить. Помните, командующий, главнокомандующий во Франции Невель в 1917-м пробовал решительно наступать на немцев и получил бойню. Вот мы тоже можем получить. У нас нет ресурсов для того, чтобы устроить, ну, коль наша война переведена в режим такого второго издания Первой мировой, мы не можем устроить решительное 100-дневное наступление Антанты. Вот она 8 августа 1918 года началось, и тогда рядом ударов немцев отбросили, ну, чуть так сказать, помните, к рубежам Франции, уже к немецким рубежам. И при том, что на красивых брошюрах, бордах по всей России всех закликают на миллионные контракты заработать на смерти, або заработать На вбивстві це означає, що родичі мобілізованих або тих, хто пішов за контрактом, мають бути всередині Росії ну просто як сир в маслі, багаті з виплатами, з абсолютно усім, що їм необхідно, для того, щоб сконати в цій канаві. Але виявляється, що все не так однозначно. Ось нам показують класичну картину, як виглядає. Помешкання дружини, тобто самки самиті СВОшника. У жінки, говорить один із свидетелів Сієво Прешествия: і муж воює, і зять воює, і всі на світі воюють. А хата тече, вона розвалюється, ніхто не може навіть дах відремонтувати. Мужики, які відправились на фронт, всі груди в орденах. А повертатися буквально нікуди, тому що і їхнє помешкання нагадує просто. звичайнісінький окоп. Я обращаюсь, я житель поселка Калама, обращаюсь к господину Крупину и Парфенчикову. Обратите внимание вот на это здание. Здесь прописан наш герой, который участвует на СВО уже третий год, награжден двумя медалями. Рядом со мной стоит его мама, у которой внук на СВО остался инвалидом. Второй взять. Воюет. Погиб. Обратите внимание, крыша вся течет, конька нет. Стропила здесь гнилые. Вот крыльцо отремонтировал. Их взять. Купил доску и отремонтировал. Короче говоря, это невыполнение приказа и указов нашего президента. І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. Не йдіть без донату на відновлення автотарного спорту та техніки для наших підрозділів, які без диванів виходили із Соджі, але виходили з побитою технікою. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі.